хотим поставить памятник человеку, который жил так давно и отстоит так далеко от нас. Потому что это не памятник конкретному человеку. Это памятник идеи, которую он нес в себе. В своей жизнью и своей смертью. Борись за свое. Борись за своих. Борись даже тогда, когда нет никаких шансов на победу. Борись без компромиссов, без договоров и соглашательств. Борись, и тогда у твоего народа есть шанс на лучшее, великое будущее. Если наша молодежь, если наш народ повторит этот девиз и скажет им не вы против всего, что уничтожает и убивает нас в наши дни, против врага, против сепаратизма, предательства России, коррупции, деградации, которая происходит в обществе. Если мы вспомним девиз и завет великого князя Святослава Хороброго, Ждет лучшее, прекрасное будущее. Слава Украине! Героям слава! Слава нации!